Скажите, пожалуйста, вы согласны с мнением горожан? Знают они на самом деле причины храпа? Многие говорили уже о тех причинах, о которых и говорил я. Поэтому люди, видимо, очень часто сталкиваются с этой проблемой, поэтому они наслышаны об этом. У нас есть вопрос на сайте. Если храпит ребенок до 5 лет, о чем это может говорить? И еще один вопрос от Натальи. У меня храпит ребенок, что делать? Младше 2 лет. Чаще всего храп у детей возникает вследствие аденоидов и увеличения размеров небных миндалин. И пик увеличения как раз приходится на возраст до 5 лет. Поэтому если ребенок храпит, и особенно есть у него остановки дыхания во сне, это повод для того, чтобы обратиться к врачу-отоларингологу. Скажите, а какие методы лечения? Существуют вообще методы лечения? И храпа, и апноэ, они разные? Конечно, существует, и, как правило, методы лечения, они примерно одинаковые. И храпа, и синдрома обструктивного апноэ сна. И лечение, конечно, должно быть комплексным и индивидуальным. Есть два метода лечения. Это консервативный метод лечения и оперативный. Но все зависит от причин храпа. И если коснуться оперативного метода лечения, то, как правило, операция направлена на комплексное восстановление носового дыхания и одновременно на устранение провисания мышц неба и глотки и других факторов, которые способствуют сужению просвета верхних дыхательных путей. И классическим вариантом является операция, которая называется увулопалатофарингопластика, которая заключается в перемещении мышц неба в более правильное положение. И одновременно с этим, как правило, удаляются небные миндалины, что повышает риск операции примерно на 30%. Но операции не всегда показаны. И если мы не видим каких-то местных причин для возникновения храпа, а, например, только лишь избыточную массу тела человека, то операции в таких случаях не помогают. И поэтому здесь нужно снижать массу тела. Если человек не может похудеть самостоятельно, а иногда это бывает вследствие того, что у него действительно есть синдром обструктивного апноэ сна, то тогда в этих случаях ему может помочь СИПАП-терапия. СИПАП-терапия – это такой метод лечения, когда человек спит с прибором, который находится на прикроватной тумбе и подает воздух под давлением через маску. И положительное давление приводит к тому, что просвет дыхательных путей не спадается. И иногда на фоне СИПАП-терапии происходит восстановление обмена веществ, и человек начинает худеть. Поэтому этот метод является достаточно эффективным. Но если у человека есть местные причины, на которые врач-хирург может воздействовать, то такой метод лечения нужно пробовать. Потому что многие люди не хотят спать, особенно в молодом возрасте, не хотят спать с аппаратом, и это их пугает и отталкивает. И они считают, что они не инвалиды и способны и так хорошо себя чувствовать. Надо сказать, что широко рекламируются методы уменьшения язычка или его удаления, но храп не всегда возникает из-за вибрации язычка. И поэтому такие лазерные методики не всегда дают положительный эффект. Кроме того, язычок, и в настоящее время это доказанный факт, что язычок удалять нельзя, потому что он выполняет определенные функции, на его поверхности находится множество рецепторов, которые способствуют увлажнению задней стенки, слизистой оболочки задней стенки глотки. Кроме того, он способствует образованию звуков и так далее. Вопрос от Анны. Если сделать операцию, насколько хватит эффекта? Ведь все стареют, и мышцы все равно дальше растягиваются. И вообще, почему после некоторых операций храп может возвращаться? Дело в том, что
Если у человека устранены местные причины, и операция ему помогла, и в последующем он наберет 20-30 килограмм лишнего веса, то, естественно, храп возобновится только вследствие уже сужения дыхательных путей извне. Кроме того, операция направлена на расширение пространства верхних дыхательных путей и перемещение мышцы в правильное положение и улучшение ее тонуса за счет растяжения рубцом, который формируется после операции. Со временем рубцы действительно могут растягиваться, и поэтому храп может возобновляться. И есть такие малоинвазивные, то есть щадящие методики, при которых, если у человека страдает тонус мышц именно мягкого неба, то в небо вводят так называемые импланты или пиллоры. Эта процедура может выполняться и под местной анестезией, то есть существует такой своего рода пистолет, который под местной анестезией вводит нить, которая способна удержать мягкое небо в тонусе. Нить со временем рассасывается, и это приводит к формированию внутри мышцы мягкого неба рубца, который и удерживает мягкое небо, уменьшая вибрацию и храп. Понятно. Вопрос от Дмитрия. Стоит ли вестись на аппараты, которые рекламируют шапочки для челюсти, кислородные баллоны, или стоит сразу делать операцию? Здесь все зависит индивидуально от причин. Нужно обратиться к врачу-отоларингологу или к врачу-сомнологу для того, чтобы понять, есть ли у человека синдром обструктивного апноэ сна, какой он степени, нуждается ли он действительно в оперативном лечении, может помочь консультация врача-отоларинголога и такое исследование, как именно слип-эндовидеоскопия. Потому что если мы увидим, что вибрация и храп возникает, например, вследствие вибрации надгортанника, которые разделяют дыхательные и пищеварительные пути, и мы иногда на слип-эндовидеоскопии это видим, то в таком случае человек будет продолжать храпеть, потому что надгортанник нельзя как-то фиксировать или его удалить и так далее. Если человек страдает избыточной массой тела и нет никаких местных проявлений, и мы видим утолщение неба за счет отложения в нем жировой клетчатки, то здесь тоже нужно снижать массу тела, здесь не помочь операции. Следующий вопрос от Зинаиды. До какого возраста можно делать такую операцию? Возраст не имеет значения для проведения данной операции. Имеет значение подготовка и сопутствующие патологии. Вопрос от Татьяны. А можно вылечить человека без его ведома? Очень сложный муж. Наверное, нет. Следующий вопрос. А кислородные коктейли могут помочь или частые прогулки? Кислородные коктейли и прогулки, они на сон не влияют. Они улучшают просто общее самочувствие. Вопрос от Дмитрия. Расскажите про курение. Оно может как-то влиять на храп? Очень волнует. Курение может влиять на храп вследствие того, что курение способствует изменению обмена веществ. Это первый фактор. Второй фактор – то, что табачный дым, он раздражает слизистую оболочку глотки и приводит к ее отеку. И мы знаем, что любые острые и хронические заболевания верхних дыхательных путей, они могут усиливать храп. Когда человек заболевает, то храп усиливается, или он появляется, если человек до этого вообще не храпел. Вопрос от Оксаны. Как вы относитесь к тому, что теперь не удаляют аденоиды? Существуют показания для удаления аденоидов, и это не так. И мы удаляем аденоиды, если есть на то показания. Потому что бывает так, что действительно раньше, может быть, была достаточно такая агрессивная тактика в плане аденоидов и небных миндалин, и, может быть, их удаляли без показания, и это сказывалось как-то на состоянии иммунной системы. Но сейчас мы наблюдаем другую проблему,
то, что многие считают, что удаление небных миндалин, их уменьшение в размерах и удаление аденоидов делать нельзя. И мы получаем в 21 веке детей в возрасте 12 лет с недоразвитой челюстью и другими проблемами, которые возникают вследствие дыхания ртом. То есть мы получаем аденоидное лицо, потому что мы действительно стараемся как можно дольше сохранить аденоиды и те же самые увеличенные небные миндалины. И апноэ сна – это абсолютное показание к операции, если консервативные методы лечения в течение, допустим, 3 месяцев не дают положительного эффекта. И мы оказываем ребенку больший вред бездействием, если апноэ сна имеет место быть. Вопрос еще один от Зинаиды. Сейчас очень много пыли, першит в горле, раздраженное горло и нос. Может ли это постоянное раздражение привести к каким-то заболеваниям или хроническому храпу? Соплю сильно даже днем. Сопение, оно как раз-таки связано с нарушением носового дыхания. И носом действительно человек сопит. По поводу факторов внешней среды, они, конечно, оказывают отрицательное воздействие и раздражение слизистой оболочки, что может привести к ее отеку и усилению храпа. Вопрос от Валерия. Видимо, наболело у человека. С женой на грани развода. Храпит, как футбольная команда. Но она объясняет это постоянной заложенностью носа и обвиняет меня в непонимании. Как быть? Заложенность носа может усиливать храп. И я уже об этом говорил. Нужно обратиться к врачу-отоларингологу для того, чтобы понять, действительно ли храп вызван только лишь затруднением носового дыхания или есть еще какие-то другие причины. То есть важно установить причину и вовремя обратиться к специалисту грамотному, который скажет, что нужно делать. И, наверное, последний уже вопрос. Если верить домашним от Ивана, храплю каждую ночь, но недавно стало беспокоить, что я и сам стал просыпаться от собственного храпа. Это опасно? Он может просыпаться от собственного храпа, и у него может не быть остановок дыхания во сне, и тогда это будет не опасно. Но если у него есть остановки дыхания во сне, тогда это оказывает отрицательное влияние на его организм. Наверное, тоже уже один из последних вопросов, который касается излишнего веса. Действительно ли человек более полный храпит больше, чем человек худой? Да. Я уже об этом говорил, что жировая ткань откладывается вокруг верхних дыхательных путей, сужая их просвет, поэтому в этом случае усиливается и храп, и появляются остановки дыхания во сне. Кроме того, есть еще одно состояние, о котором я хотел бы сказать, это гастроэзофагеальная рефлюксная болезнь, когда происходит заброс кислоты из желудка в глотку и верхние дыхательные пути, что тоже способствует храпу и его появлению и усилению. Георгий Александрович, спасибо. Вы стали нашим постоянным экспертом. Вопросов с каждой программой становится все больше и больше, и темы, которые мы задеваем, я надеюсь, вы очень правильно и грамотно, и очень обширно, и, наверное, все вопросы ответили таким образом, что каждый должен задуматься, и если беспокоят какие-то такие проблемы, нужно обязательно обращаться к специалистам, а не оставлять это, чтобы не получить еще более серьезные проблемы. Спасибо, до свидания. Увидимся через неделю и оставайтесь с нами на связи. Центру косметологии и пластической хирургии 25 лет. Четверть века мы с вами на службе красоте и здоровью. Телефон 228 28 28.